Всем привет. Света нет. Фу. Класс. О, ни стекло, ни хрена. Я даже не знаю, как оно будет сушиться. Смотрите, оно просто держит воду. Еще и воняет, и жирное. Тупо, я не знаю, как победить его. Это наверное, нужно голову мыть. Да? Угу. Нужно голову мыть. Кофе мыло. Я знаю, что он идет. Сыночек, а пойдешь поиграешь игрушками пока? Нет, тут на одного места мало, надо как Это бы... кто такой? Чтоб ничего мне не мешало. Да, это кто такой? Это мой шампунь, сынок. Что делает там? Ну, я сделал все, что мог. И даже больше, я считаю. Руки все равно жирненькие. Мне кажется, это оно. Проволочный каркас потихоньку выходит из чата. Ну, если не будет сидеть нормально, у меня есть мысли капроновые нитки. И вот так прошить, затянуть, как бы притянуть к поролону. У меня есть нитки такие не кругленькие, а плоские, чтобы как бы плоскостью оно не резало, короче, поролон. Теперь пусть стоит, стыкает. Буду потихоньку пожмакивать его там внизу в течение дня. И как свет дадут, раскочегарю котел и под большую батарею в зале положу его. Мы со Степой вышли на улицу погулять. Света нет. Марина работает в машине, он, смотрите. А ты? Сыночек, нам надо разгрузить прицеп дров. Вот Да, сюда. И потом... Ну, вторым рядом. Потом... Сынок, а ну давай с хлопка, разгрузи прицеп. Сможешь сам? Да. Повернись ко мне и хлопни, и дрова исчезнут. Смотри на меня. Сынок. А? Вот эти? Смотри, повернись. Так? Нет. Хлопнуть в ладоши, сынок. Давай. Мы довыгружали, я про камеру забыл. Короче, я уже и выгнал славутку. И вот сюда сложили, такая небольшая кучка получилась. Привет! Как жизнь молодая? Нормально? Класс? А покажи кривой лайк. Кривой. У нас должно ты быть меня вот так. покатаешь? Картошка с грибами? Да. Ну, Степе не. Ну, може, Точно. поки вушки погрызет. Може йому булочок А кидати? я тоже Кусочек. лучок. Положишь ты? Уйди, там грязно. Я Степу уложил. Свет дали. Сейчас 15 минут 5. Это неверное отключение. Это 100% пилят электрики там под проводами. А ты классный. Степа сейчас бы сказал, рыжик на ветке балдеет. Теперь надо пожмакать его ногами. И типа выдавить воду, потому что само оно не стечет. Я тряпочку ложу, выдавливаю, и в тряпку вода напитывается. Потом тряпку выжимаю в ведро. Привет! Привет! Держи. Там колесо сдутое. Привет, Ага. держи. Привет, я тебя... Мы вообще не целуемся. С камином мы переборщили, что-то наложили много. Попробуй вот этот кирпич.
Да ну не хочу. Не, ну Я уже попробуй. чувствую, как от него. Ну да. Мне кажется, матрица может стечь просто. Я, кстати, да. Я, кстати, по поводу этого, это не совсем безопасно. Ну, Он такой тем не тёплый- менее, ну тёпленький. теплый. Да, да. Не горячий, я думаю, да. ок, да? Да, в принципе, да. Слышь, у тебя ж синяк. Да, у меня сегодня утром проявился синяк. Жесть. Так он уже пожелтел, ты видишь, как быстро Да, да, сразу. да. Лимфа хорошо работает. Только не кушай. Это целый или половинка? Ой, не дуй, не дуй. И аккуратненько. Может, там вдалеке, где он горяченький. Да тут все горяченько. Только не обожгись. Надо, Что, наверное, может, Я тебя долго. подменить? Сейчас. Раз ты мне уже доверил это дело, О, какой Значит, вкусно. значит, я Пластилин- должен довести это до пластилин конца. огня. Да, Это Что, точно. за все? аккуратно, всю. Открой шире рот. Бери, снимай зубами. Да, если может, дубль 2. Как вы Friday. Да. Я тоже хочу. Давай булочку. Только не сильно, сынок, а то он может и бахнуть. Он один раз тетя Лида ему дала с какого судакова бокала попить? Или с какого? Он Стакан советский, откусил с тупо палочкой кусок. Да. Жесть, как? Типа у Стекла. него фишка, типа, зубами была брать чашку, типа, и Как это? Ну прикинь, да, дали попить, он откусил кусок стакана. Андрюх, как называется О, фильм? это соленые. Отель Гранд Нет. Будапешт. От Нет, режиссера соленые. знаменитого и крутого Уэс Соленые? Андерсон. Ты всем рекомендуешь? Я всем его рекомендую. Не сдавайтесь. Человек сидит, трудится, он это вот. Фильм не могу посмотреть, ты Не может, понял, да, да? посмотреть фильм, ставит на паузу. Вот он сидит, монтирует. Так что смотрите, чего стоит это человеку. Как тебе фильм, Андрей? Хорошо. Не, ну, Прикольный фильм. я его уже очень много раз смотрел, так что мне... Да интересно даже посмотреть что мы не другие его произведения. Ну, как А- минимум, у нас еще есть 10 фильмов. А какой это год? 7-й? Я не помню, какой год. 12-й? Ну, где-то такие года, да. Но дело в А том, он что... спецом снял 4:3? Ну, Или все-таки старый? нет, он не Ну, очень давай старый. глянем. Ну, Посмотри. он же ж не 16:9, он был квадратный Да, фильм. да. 4:3, помнишь? Диагональ старая. да? Да. А давайте миниатюры посмотрим, раз мы уже этого Дефо посмотрели. В Ютубе найдем, где он улыбался. Давай. Человек-улыбка, 2013 год. Из-за вот этого повреждения у вас парализовано только несколько лицевых мышц. Здесь и здесь. Проще говоря, это означает, что вы будете улыбаться Мне уже в память. до конца своей жизни. Я об игрушке. Отлично. Давай. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Не, Ночи, бурной спасибо. ночи. Ночи. А можно тихо? Давай, давай. Чпок. Света говорит, а можно тихо? И электрик где-то с рубильником такой, можно. Сейчас начало второго. Свет не выключили. Интернет выключили. Заказал себе стабилизатор напряжения АПЦ 650. Когда будет включать электричество, можно через аккумулятор запитывать котел и быть с теплом в доме. Ну, это когда будет уже холода серьезная. А пока можно его Андрюхе дать. Он на PlayStation 5 поигрывает. И я прям представляю его боль, когда тухнет свет. И PlayStation просто в тупую тухнет. Она должна выключаться только правильно. А на сегодня все. Пока.